Всем добрый день, добро пожаловать на мой канал. Hello and welcome to my channel. Урок номер 193, lesson number 193 out of 366. И номер один у нас повторение. Here we review vocabulary or grammar. Сегодня мы повторим глагол смотреть. Today we're going to review the verb смотреть, to watch. This is imperfective, смотреть. Perfective is посмотреть. Perfective. Смотреть, посмотреть, to watch, imperfective, perfective, process, result, something that is done usually, regularly, all the time, one-time action, finished action. Хорошо. Let's put it in context. Меньше смотри в зеркало, imperfective. Меньше смотри в зеркало. Меньше смотри в зеркало. Look at yourself in the mirror less. So you should look less at yourself in the mirror. Что это значит? It means that you are too self-absorbed. You spend too much time making yourself look good. So while you should, for example, study. You should go to school. You should do something useful. You are wasting a lot of time on makeup and so on. Меньше смотри в зеркало. Хорошо. Следующий пример. Perfective. So in general, it's like an advice. So the verb will be in imperfective. This is not about one-time action or finished action to use perfective. Now, perfective. Посмотри на себя в зеркало. Посмотри на себя в зеркало. В зеркало. Посмотри на себя в зеркало. Look at yourself in the mirror. Do this one-time action right now. So we will use perfective aspect. Идем дальше. Номер два у нас глаголы, verbs. Один. Here we will talk about imperfective aspect. And today's verb is практиковать. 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 Практиковать means to practice, so let's conjugate it. Я практикую с ним английский. Я практикую с ним английский. Английский. I practice English with him. Английский. Я практикую с ним английский. I practice English with him. Я практикую с ним английский. Очень хорошо. Now ты практикуешь. You practice. С кем ты практикуешь русский язык? С кем ты практикуешь? Практикуешь русский язык. Язык. С кем ты практикуешь русский язык? With whom do you practice Russian language? With whom do you talk? Хорошо, дальше. Она практикует боевые искусства. Он or она, same conjugation, практикует боевые искусства. Он or она практикует боевые искусства.
искусства. He or she is practicing martial arts. Боевые искусства, да, like karate. Мы практикуем немецкий вместе. Мы практикуем немецкий вместе. Немецкий вместе. Мы практикуем немецкий вместе. We practice German together. Мы практикуем немецкий вместе. Вы практикуете, you practice. Вы практикуете медитацию? Вы практикуете медитацию? Медитацию. Also, практиковать means to practice it, to do it regularly. So, вы практикуете медитацию? Do you do meditations? Вы практикуете медитацию? And the last one is, они практикуют йогу. Они практикуют практикуют йогу. Йогу. Они практикуют йогу. They practice yoga. They do yoga. They go and practice yoga somewhere. Они практикуют йогу. Идем дальше. Номер три у нас глаголы. Еще раз. Глаголы 2. Here we talk about perfective aspect, and we are going to conjugate our verb in past tense. So, практиковать imperfective, perfective попрактиковать with the prefix по. Попрактиковать. To practice for a while. They are not a pair. Практиковать and попрактиковать are not a pair. But практиковать means to practice. Попрактиковать is to practice as well. This is perfective. And it means to practice for a while and to stop, to one-time action. It's about one-time action. Я попрактиковал с ней свой русский. So, we will have three conjugations, masculine, feminine, and plural. Masculine is попрактиковал. Masculine, feminine, попрактиковала. And plural, попрактиковали. Practice, masculine, feminine, plural. Я попрактиковал с ней свой русский. Я попрактиковал, or if you are a woman, я попрактиковал с ней свой русский. I practice with her my Russian language. Я попрактиковал с ней свой русский. I did it for a while and I stopped. Maybe it was 30 minutes or 1 hour or just a few minutes. We just talked. Я попрактиковал с ней свой русский. We are not doing it on some daily basis. No, we are talking about one-time action here. Ты попрактиковал перед зеркалом? Ты попрактиковал, if we are asking a man, if we are asking a woman, ты попрактиковала with a перед зеркалом. Did you practice in front of the mirror? Ты попрактиковал перед зеркалом. Зеркалом. Ты попрактиковал перед зеркалом? Did you practice in front of the mirror? Он, она попрактиковал or попрактиковала какое-то время. Он or она
попрактиковал, попрактиковал, masculine, or она попрактиковала какое-то, какое-то время. So he or she practiced for a while, did it for a while, какое-то время, for some amount of time. И последнее, plural, same conjugate, has been practicing for a while. Да, have been he has been practicing for a while, he or she. And plural, мы, вы, они попрактиковали свой испанский, let's say. Мы, вы, они попрактиковали свой испанский. Давайте напишем. Попрактиковали, попрактиковали свой, свой испанский. Испанский. We, you, or they practice their Spanish. Отлично. Идем дальше. Номер 4. Idioms or sayings. Idioms or sayings. And today's saying or... Ой. And today's saying or an idiom is спать и видеть. Спать и видеть. Спать и видеть means to sleep and to see. Спать и видеть. Видеть. To sleep and to see. Спать и видеть. Например, so it means to sleep and to see means to dream about something, to wish something to happen, to have this desire. Спать и видеть, to sleep and to see, to want something very much. Например, она спит и видит себя в роли его жены. Она спит и видит. Ой. Видит себя в роли его жены. Она спит и видит себя в роли его жены. She is sleeping and seeing herself as his wife. Oh my God, I'm sorry, guys. Видит. Sorry, I'm still sleeping. Видит. Such an awful mistake. Она спит и видит себя в роли его жены. Хорошо, идем дальше. Номер 5. Выражение. Выражение. So basically, she wants it very much to be his wife. She's sleeping and seeing it. In her dreams. Итак, выражение, expressions, and today's expression is можно подумать. Можно подумать. Подумать. Можно подумать means you may think. Можно подумать, you may think. It expresses disagreement. Можно подумать. You may think, but it's not true. Можно подумать. Например, можно подумать, вы по мне скучали. Можно подумать. Можно подумать, вы по мне скучали. Вы по мне скучали. Скучали. Можно подумать, вы по мне скучали. And it means you may say, some may say, or you can think that you missed me, but I know that it's not true. This is why I use можно подумать. Можно подумать, вы по мне скучали. One may think you missed me, but I know that it's not true, that you are lying, you are a liar. Хорошо. Номер 6. Грамматика. Grammar. Грамматика.
грамматика. Очень хорошо. And today we are going to talk about хотеть, чтобы. And phrase with хотеть, чтобы, which expresses desire or someone wishes to do something. Or so хотеть, чтобы. Let's write it down. Хотеть, чтобы. Чтобы. So basically, I want to for something to happen. Например, я хочу, чтобы. I want for something to. Я хочу, чтобы. Я хочу, чтобы мы поехали за границу этим летом. Я хочу, чтобы мы поехали за границу этим летом. Границу. За границу этим летом. Летом. Я хочу, чтобы мы поехали за границу этим летом. I want for us to go abroad this summer. Я хочу, чтобы. I want something to happen. Я хочу, чтобы мы поехали за границу этим летом. Еще один пример. Он хочет, чтобы мы переехали в Европу. Он хочет, чтобы. He wants in. He wants for something to happen. Он хочет, чтобы мы переехали в Европу. Европу. Он хочет, чтобы мы переехали в Европу. He wants us to move to Europe. Он хочет, чтобы мы переехали в Европу. So we have хочу, чтобы. I want for something to happen. Он хочет, чтобы. He wants for something to happen. Хорошо. Идем дальше. Номер 7 у нас диалог. Диалог. И давайте начнем наш диалог. Итак, почему ты мне ничего не сказал? Почему ты мне ничего не сказал? Сказал. Почему ты мне ничего не сказал? Why you didn't tell me anything? Почему ты мне ничего не сказал? Почему ты мне ничего не сказал? Why you didn't tell me anything? Почему ты мне ничего не сказал? Давайте ответим на этот вопрос. Let's answer. Извини, дорогая, я забыл. Извини, дорогая. Дорогая, я забыл. Sorry, honey, I forgot. Извини, дорогая, я забыл. Sorry, darling, I forgot. Извини, дорогая, я забыл. А когда я вспомнил, ты уже уехала на работу. А когда я вспомнил. А когда я вспомнил, ты уже уехала на работу. Ты уже уехала на работу. Работу. А когда я вспомнил, ты уже уехала на работу. And when I remembered, you already left went to work. А когда я вспомнил, ты уже уехала на работу. И последняя часть, номер 8, у нас короткая история. A short story. Короткая история. Итак, первое предложение. And the first sentence is... У меня три большие и ленивые собаки. У меня три большие,
большие, большие и ленивые. У меня три большие и ленивые собаки. Собаки. Что это значит? I have three big and lazy dogs. У меня три большие и ленивые собаки. Мой бывший парень подарил мне их на мой день рождения. Мой my ex, подарил мне их на мой день рождения. My ex gave them to me for my birthday. Мой бывший подарил мне их на день рождения. Так, и последнее предложение. Я должна была выбрать только одного щенка, но мне было жаль разлучать их, потому что они братья. Мне нужно было выбрать только одного щенка, но мне было жаль разлучать их, потому что они братья. So, мне нужно было выбрать только одного щенка. I had to choose only one puppy. Но мне было жаль разлучать их, but I didn't want to leave them apart because they were brothers, and I took all three of them, да? У меня три большие и ленивые собаки. So, большие, ленивые, because собаки is in plural. So, большие, big, plural. Ленивые, lazy, plural. Мой бывший подарил, gave, подарить means to gift. Подарил, gifted me, them, на мой день рождения, for my birthday. So, this is perfective. Because we're talking about one-time action, right? Подари. Мне нужно было выбрать. I had to choose. It was one-time action. When I had to choose, so perfective. Только одного щенка, only one puppy. Но мне было жаль разлучать их. But it was pity. It was set to take one away. Разлучать. Их, потому что они братья, because they are brothers. So, brother, in plural, you should memorize this, because it's an exception. Братья, brothers. That's all for this lesson. Спасибо большое за внимание. Увидимся с вами завтра. Don't forget to like, to subscribe. If you want to support my channel, you can become a member here on YouTube, or you can buy me a coffee. Find the links in the description box below. Спасибо большое. Целую вас. Чмоки-чмоки.